Всем привет, ребята! И сегодня я построю рядом со своим домом, как и я в прошлой части сделал крышу. Вот такую. Ой, вот такая вот крыша в итоге получилась. И в видео мы с вами сделаем ферму куриц, свиней и всего такого. Так что, в принципе, вот у нас ферма будет вокруг нашего дома, вот такие ты. И начнем мы вот тут. и еще плюс я э, с заборчиком все окрылю. А, а окрыю. А окрыю. А угу. э, для начала начнем с курочек. Курочки любят закончик попроще. Попроще, да, они любят попроще закончик. Так что делаем для них загончик попроще и побольше в итоге. Так, -с, так, -с, так, -с, так. -с. чик-чик-чик. Чик-чик, куличик, курли кули чик-чик, куличик, куличик, чик-чик, чик-чик, чик. Так -ось. Чик, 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 чик. И каждая серия за серией мы будем делать больше и больше заводов так. Ну, тогда хм. э, давайте -то сделаем для наших курочек домики, да, наверное. Наверное, да. Для чего я возьму люк, вот такой вот лючок. И начнем первый домик такой будет

Ні, нормально, Супер аварій. Отак. От от. Все. Це тут у них буде такий невеличий курник, курничок, курничок. чек. Їх у мене, значить, для начала у мене їх буде небагато, а потім вже буде побольше. Давайте наших курочек, курочек. Де наші курочки? С курочкой. Э, кстати, сегодня мы сделаем, наверное, два загона. А завтра, а завтра. Вау, я как курочка красиво. Ничего себе. Новое обновление, кстати. Еще одна такая. Еще, еще. Интересно, они все такие будут? Походу, да. Якщо ми перелетимо в друге, в друге галасві, то воно буде... Вони будуть такі ж, навіть в піску. Ага, пісочні обичні. Тут такі. Поняв, поняв, принял, принял. Якщо тут Тут такі, а тут. А тут такі. Ага. Це спеціально виведені у мене курочки. Не просто. Це не просто кури, это спеціально виведені курочки. понимаете? Вот такие Дальше у нас давайте сделаем загон для наших свинок. Да? Свинок. Чи Давайте свинок, а потом коровок. И первую серию закончил. А потом будет, короче, серия другая ну, мы будем делать ферму чоу а потом продолжим уже делать нашу фер Нашу ферму, нашу ферму, нашу обычную ферму продолжим. Так, давайте сейчас ферму свинок сделаем. Ферма свинок, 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 свинок нок, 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 нок. Так, давайте возьмем для начала... Для начала... Так, возьмем... Так, давайте возьмем... Ой, так. Оранжевый оцей. Оранжевый и оранжевый. Ваня, кого ты еще просмотрел, да? Сколько ты ты нас Меньше. Сколько? Ну, два, две. Две тысячи. Просмотрю. Короче, Мишину так. Уберите, а Вероника, Яйца нам надо. Яйцо, призыв коровы. Ой, я делаю. Так, так, свинка. Свинка, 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 свинка. Так, берем свинку и делаем залог. А хотя... Чикс, чикс. Ну, великий загон я не буду работать, потому что нам еще, блин, кучу загоней работать еще с разными животными. Ой, это, кстати, тоже новое обновление. Кто не видел, тут не видел. Это мангрови, смотря в какой, кстати, CSTP. Тут у нас вот такие обычные свинки. А в пустыне у нас вот такие вот свинки. Ой, свинка маленькая получилась. Тут -то тоже обычные свинки. Тут у нас вот такие вот свинки тоже обычные. Тут вот такие есть. Ну, короче, вы поняли. В джунглях в джунглях чуть-чуть другие свинки идут. Уже два выйда у нас свинок. Так, что, Такие вот свинючки, свинючки у нас получились. И давайте последний загон на сегодня. И с коровками. Бу-бу-бу, бе-бе-бе, -бу -бу, бе, -бе, -бе, бе, -бе, -бе залончик с коробками вот так вот чик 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 кстати, на ну коров тоже получилось обновление. Да видите, видите, и кивных рога, ё Это вообще капец. Ну вы понимаете, обновление делает свои дела. Це, ман, це, такие коровы. А в чем биоме вот такие вот обычные. Ну, стандартные коровы. Вот, бачите. И у них, кстати, маленькие рога, бачите, у стандартных коров. Вот. У них стандартные рога. А, она то, А вот здесь. Ой, волчонок, кстати, рыжий. бачит, это его мама. Ходы. Ну, как, би, как бы видно. Видно все, да? Вот так вот, ребята. Всем спасибо за просмотр. Ждите вторую серию Ферма Джоу". Всем пока-пока. Пасика!